Я хочу быть Моцартом, ждать своего Сальери. Я молчу о том, что все мне надоели. Я кричу о том, что бесятся все с жиру. Верю, что мы здесь всего лишь пассажиры. Верю, что любовь бывает безграничной. Требую лавстори красивей и эпичной. Забывая в лед все свои пароли. Каждый день играем в сторис инста-роли. Каждый день живем, не зная покаяния. Льются на ютубе грешные признания. Удержать все это? Надо ли? Возможно? Я как каждый пятый, охреневший, осторожный. Я как каждый третий жизнь свою разрушил. Красный свет? Да ладно, я ведь не нарушил. Камера меня сегодня не достала. Я венец творения. Я умственно отсталый. Было клёво, когда было так. Было клёво, когда это было. Разгоняя смятение и мрак, сила совести меня победила. Сила верности — просто мираж. Но лишь он оживляет пустыню, где животный ажиотаж очищает наш путь от рутины. Очищает желудок, мозги, эликсир перманентного счастья. Было клёво. Теперь мы враги. Невозможно судить беспристрастно. Невозможно простить, не поняв. Помнит карма? Или все позабыла? Правду ценишь, лишь только солгав. Было клёво, когда это было. Ну, дальше повеселее попробуем. Я знаю, ты читаешь мои мысли. И ты знаешь, мои мысли просто смрад. В календаре перечисляю снова числа, но этим числам совершенно я не рад. Начало мая, середина лета, сентябрь, день единства, Новый год. И нет ведь больше в воздухе секрета. И каждый день теперь совсем не тот. Я знаю, ты сканируешь мой череп, и я чувствую вживленный пиздокрюк. И новый лейтмотив твоих истерик стабильно замыкает мыслей круг. И я медленно, покорно извиваюсь, как загнанная в клетку хуемразь. И каждый день от счастья напиваюсь. Теперь ведь жизнь и правду удалась.